В прямом эфире информационная программа «Вести. Чеченская Республика». Мои коллеги и я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о наиболее значимых событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Боль уммы. Жители продолжают выстаивать коллективные тахаджуд-намазы во всех крупных мечетях региона. Тысяча и одна причина увидеть Грозный. Проехали в России многие города, и у вас прям заезжаешь в город, и сразу все так, сразу красиво. О том, как проводит выходные дни гости республики, расскажет Лейла Мухтазова. Жизнь как один большой бой. Разнообразие стилей и техник, которые используют спортсмены, поражают. Открытое первенство Чеченской Республики по смешанному боевому единоборству состоялось в селе Незнаменское. Как закаляется сталь, покажем. Жители республики, откликнувшись на призыв Рамзана Кадырова, продолжают совершать в мечетях республики тахаджуд-намазы. Верующие возносят коллективную молитву, прося у Всевышнего помощи и милости нашим братьям и сестрам, которые ежедневно подвергаются террору со стороны Израиля. Они также просят о скорейшем возвращении наших бойцов с победой из зоны специальной военной операции. В республике идет подготовка к предстоящим выборам президента России. Пройдут они с 15 по 17 марта этого года и впервые в истории в трехдневном формате. Избирательная комиссия уже обучила специалистов, которые будут задействованы в информировании граждан. Курсы прошли и представители общественной палаты, в обязанности которых входит следить за порядком на участках голосования. О том, как проходит подготовка, расскажет Валентина Гусевская. Одно из основных принципов демократии – право каждого человека на участие в выборах и выражение своего мнения. В Чеченской Республике проходит активная подготовка к предстоящему событию. В задачи избирательной комиссии Чеченской Республики входит информирование избирателей. Для этого она провела обучение специалистов, которые в период с 17 февраля по 7 марта будут проводить опрос жителей республики. В работу комиссии входит и организация мест проведения выборов, избирательных участков, а также подготовка более 4500 членов участковой избирательной комиссии. Незадолго до назначения этих выборов президента Российской Федерации, мы уже начали цикл обучение со всеми участковыми избирательными комиссиями, не только участковыми, и с территориальными, и, соответственно, проводили по изучению избирательного процесса, я имею законодательства, и где-то в течение месяца у нас проходил этот цикл. Члены участковой избирательной комиссии, они формируются по предложению политической партии, общественного объединения, предложения по месту жительства, работы службы, а также от предложений представительного органа муниципальных образований. Видеонаблюдение на участках организовывает избирательная комиссия. Однако наблюдать за видеозаписями будут уже в Общественной палате Чеченской Республики. Там также занимаются подготовкой общественных наблюдателей. Во время обучения преподаватели разыгрывают неожиданные ситуации и рассказывают способы их регулирования. Общественная палата занимается независимым общественным наблюдением. На этом основе Общественной палаты Чеченской создан общественный штаб. Туда ходит 53 человека. Это члены общественной палаты, это лидеры общественного мнения, это эксперты избирательного права. В течение года, уже последнего года, мы занимаемся подготовкой наблюдателей. То есть на каждом избирательном участке общественной палаты будет по 2 наблюдателя, независимых наблюдателей, которые не относятся ни к какой политической партии, не ангажированы ни политикой, ни кандидатами. То есть для нас это очень важно. Более того, каждый наблюдатель в каждом районе подбирался с учетом того, чтобы он был лидером общественного мнения, чтобы он был авторитетом, чтобы он имел вес в обществе, чтобы это не был человек, который случайно попал в список. Более того, до начала приема наблюдателей мы также подготовили преподавателей, которые получили соответствующие сертификаты, имеют опыт. То есть на прошлые выборы они работали тоже наблюдателями, сейчас уже являются полноценными преподавателями. В городе также можно заметить изменения. Для всестороннего информирования граждан на улицах разместили баннеры. Отдать свой голос и выполнить гражданский долг стремятся грозненцы всех возрастов. У каждого есть право выбора. Кто представляет свою страну, нужно выбирать его. Конечно, положительно отношусь к этому. Пойду голосовать первый раз. Отношусь серьезно, ответственно. Так как выбирает народ президента, так, я тоже из числа народа.
Поэтому должен пойти на выборы, выбрать президента своей страны. Валентина Гусевская, Мовсар Хаджиев, Сайдамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. Величественные мечети, устремляющиеся ввысь небоскребы, современные бульвары, таинственные озера, средневековые замковые комплексы, боевые башни. Чеченская Республика заявила о себе как центр активного отдыха. Чтобы увидеть всю эту красоту воочию, туристы приезжают с разных уголков страны. А украшенный новогодними инсталляциями Грозный стал еще краше. Что в нем привлекает и чем он удивляет туристов, Лейла Муртазова. В столице республики все еще царит праздничная атмосфера. Украшенные улицы, горят яркие огни, которые создают теплую и веселую обстановку в городе. Среди местных жителей растворились и туристы, которые с большим интересом прибывают на площади Грозного. Тут развернулись развлекательные аттракционы. Это место всегда является центром внимания, так как отсюда можно сразу попасть в мечеть сердца Чечни или посетить торговые центры и рестораны. Впечатляет, очень масштабно. Мы просто проехали в России многие города. И у вас прям заезжаешь в город, и сразу все так, сразу красиво. Нашим городам уже там по 300-400 лет, у вас молодой город, и поэтому у вас он такой помоложе, пободрее, такой покрасивее. По словам Софьи Сорокиной, Чеченская Республика является для их семьи любимым регионом. Сюда они часто приезжают и проводят свой досуг. На этот раз они решили провести свои выходные в центре Грозного и насладиться уютной атмосферой города. Грозный часто приезжаем, нам здесь очень нравится, это очень классный город. Такой чистый, уютный, новогодние праздники вообще тут супер. Программа номер 1 – это вот эта смотровая площадка «Лестница в небо» и вот эта смотровая площадка на Грозной Сити. Раза 3, наверное, за год точно мы бываем здесь. Я люблю ходить в дельфинарий. С каждым годом поток туристов субъект только возрастает, и это вполне можно объяснить тем, что руководство республики прикладывает все усилия для развития региона и реализует в нем самые смелые проекты, создают туристические места, способные на долгое время оставить приятные воспоминания и множество позитивных впечатлений у гостей о регионе. Лейла Муртазова, Саид Селим Ампукаев, Вести, Чеченская Республика. В селении Знаменское состоялось открытое первенство Чеченской Республики по смешанному боевому единоборству. Турнир прошел в спортивном комплексе имени Сайпуди Закаева, где одновременно в 2 клетках соревновались 210 спортсменов в 20 весовых категориях. Участники представляли различные спортивные школы и бойцовские клубы региона. Выбор Натеричного муниципалитета для проведения турнира не случайен. Район является центром смешанного боевого единоборства. О ярких и зрелищных боях в нашем репортаже. С исполнения гимна страны и республики стартовало открытое первенство Чеченской Республики по смешанному боевому единоборству. В качестве почетных гостей присутствуют первые лица России в данном виде спорта. Президент Союза ММА России Виктор Дроздов отметил высокий уровень подготовки чеченских спортсменов, подчеркнув, что бойцы обладают хорошими навыками в различных дисциплинах ММА. Мы все понимаем и знаем, и говорим, но за этим должно быть следовать дела. Я впервые здесь, именно в этом зале, где проводится первенство Чеченской Республики по смешанным боевым единоборствам, и я впечатлен, во-первых, с отношением к организации проведения. Это уже международный уровень. Здесь профессионалы, технари, тренеры такого уровня. Вы знаете, я думаю, что ваш клуб и ваша федерация – это один из источников подготовки хороших бойцов на участие в первенстве России, в первенстве мира. Геннадий Капшай, главный тренер сборной России по ММА, выразил свою похвалу в адрес чеченских спортсменов и их подготовки. Ваша республика всегда славилась единоборцами и в борьбе, и в боксе. Ну а сейчас настало время прославления вашей республики уже спортсменами по ММА. Ну и у вас сильная история, клуб «Ахмат». Ну там уже взрослые ребята выступают. Сейчас очень большая работа проводится с молодежью. То есть это юношеские команды, это молодежная команда. Вот, и дает очень сильный результат. Работа вашей федерации, работа ваших тренеров.
Вот. И более ранние годы ваши ребята были у меня в сборной, соответственно, выступали за сборную России. Она у нас многонациональная сборная, чем мы гордимся. Вот. И ваши ребята, ваши спортсмены из Чеченской Республики приносили нашей стране золотые, серебряные, бронзовые медали, то есть были в призах. Соответственно, традиция заложена. От имени вице-премьера, президента Республиканского спортивного клуба Ахмат Абузейда Висмурадова гостям передали дипломы с благодарностями. У нас высоких гостей, всех многоуважаемых гостей, Виктор Федорович, на чеченской земле отмечают именно памятным вот таким золотым знаком память героя Российской Федерации, человека, который стоял у основ, значит, сохранения нашей державы на южных рубежах ее границ, первого президента Чеченской Республики Ахмата Абулхамидовича Кадырова. И один из уважаемых людей сегодня на этом турнире это вы у нас, поэтому исполняющий главы администрации Натеречного района, наш представитель Иса, он вручит вам непосредственно этот знак. Виктор Дроздов отдал президенту Федерации по смешанному боевому единоборству региона подарок от имени Союза ММА России, чтобы он вручил Рамзану Кадырову. Попросить нашего друга Рубика, чтобы он передал герб с Российской Федерации к ММА герою России Рамзану Ахматовичу, нашему любимому, дорогому другу, главному болельщику ММА России. Спасибо большое. В первенстве принимают участие 210 спортсменов из младшего возрастного дивизиона. Выступают они в 20 весовых категориях. Знаете, очень хотелось бы отметить работу вот за весь год тренерского штаба Союза смешанных боевых единоборств по Чеченской Республике. Наши все тренера, ребята проделали очень большую работу за весь год, участвуя на различных турнирах, проводя тренировочные сборы, тренировки у себя на базах своих клубах, школ. Проделали большую работу, и сегодня мы видим, что действительно ребята подготовились, они замотивированы, и идет очень жесткая такая борьба за заветные путевки дальше. СКФО, Россия, мир и так далее. Адлан Самаев занимается уже 5 лет. Турнир такого масштаба для него дебют в большом спорте. Тем не менее, он сумел одержать уверенную победу. Соперник очень Нурмагомед Турачев в весовой категории 44 килограмма одержал досрочную победу удушающим. Соперник Судит турнир опытная бригада, поэтому говорить об ошибках не приходится. Поддержать атлетов собрались родные и близкие. Разнообразие стилей и техник, которые используют спортсмены, поражают. Удары ногами, руками, броски, борьба. Кажется, что эти парни могут все, но самое интересное – это реакции зрителей. Ощущение, что они сами вступают в ринг и выполняют удары вместе с бойцами. Крики, аплодисменты, восторженные возгласы – это нечто невероятное и очень громкое. Данный турнир – настоящая битва, полная зрелищ и мастерства, неожиданностей и бури эмоций. Победителей и призеров турнира наградили кубками, грамотами и медалями. Они войдут в состав сборной республики и будут участвовать на предстоящих соревнованиях на уровне СКФО. Рамзан Абуев, Сайдалиан Пукаев, Руслан Магомадов. Вести. Чеченская Республика. Продолжаем тему спорта. В Грозном проходит первенство СКФО по вольной борьбе. 380 участников в 12 весовых категориях сражаются за высшие ступеньки пьедестала и право бороться на всероссийском этапе. О радостях победы и горечи поражения Турпал Тайсумов. Юноши до 16 лет проходят к центральному кругу. Каждый борец в 12 весовых категориях настроен только на победу. Всего в первенстве СКФО принимают участие более 380 человек. Важность подобных турниров и отменную организацию соревнований, ровно как и подготовку местных спортсменов, отметил старший тренер сборной Чеченской Республики по борьбе среди юношей Ибрагим Хамзаев. Қуазлагамет Оусиеша Масихта Уиш Хаз Республик представляет я шухцар.
Прослушав гимны, участники первенства сошлись в очных схватках. Лучшие борцы представляют 7 регионов Северо-Кавказского федерального округа. Все они приехали с целью триумфального выступления. А поэтому победа на ковре будет непростой для каждого. По словам организаторов, такого рода турнир позволяет не просто выявлять новые таланты, но и готовить к будущим победам на мировом спортивном Олимпе уже заявивших о себе борцов. Конкуренция очень сильная во всех весовых категориях. Вот эти соревнования, первенства, они считаются одними из самых лучших и самых сильных. А насчет организации, мы вот каждый год сюда приезжаем, нас с большим удовольствием здесь встречают. И для спортсменов все сделано в условиях, начиная с размещением и с питанием. И зал очень прекрасный. Борцы на ковре демонстрируют мастерскую технику. Успешно здесь выступают как местные борцы, так и гости из других регионов. Первая схватка была, конечно, сложная, потому что всегда первая схватка бывает больно. А дальше, не знаю, пойдет, наверное, чуть лучше. А так, в общем, в борьбе, наверное, лет 5-6. На победу, да, рассчитываю, организация тоже хорошая. Все грамотно, аккуратно сделано. Так, сондай дальше. Халуя первый сад. Первый сад, когда я то настроение такое. Тренировок раз, кечамчик бабелеса. Первенство будет проходить в течение 4 дней. Победители и призеры будут отобраны в сборную Северо-Кавказского федерального округа для участия уже во всероссийских соревнованиях. Турпа, Лолита Исумов, Шамсуди Джабраилов и Руслан Магомадов. Вести. Чеченская республика. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать и на наших аккаунтах, в социальных платформах и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.